Самая востребованная специальность по итогам 2025 года – это повар. Так, это что такое, а? Это не обидно, это нормально, все любят кушать. Самое обидное, что на шестом месте расположилась HR. Та самая HR. То есть уже не мем про повара, уже HR спрашивает HR. HR, какова твоя профессия? Они типа нон-стоп просто берут друг у друга интервью и как бы чтобы что. Порочный круг, его надо прерывать.